Привет! Вы на канале Говори. Статутим. Привет! Мы на канале, может раз вы только не знать. И тортики. Монетка полетит к кадре. Таку и ты. А ты что такое? Это картофель фри? А ты что, ты саму крестишь? А так что, Сеха, ты говорил? На Сеха это нет. Застроят, у меня деньги есть, это заработает. А потом тащит эту машину. Иван, ты что договоришь, а? Что ты ешь? Картофель фри. Очнись. Ну ты чё? Так если когда чубеки. Вот так как это сыр. А ты какая картица была? На машина, я понял, пенья. А, ну ладно. Так, если деньги есть, это деньги заработает. Хорошо. Что? Дай денег, я сказал. Потерялся. Книга.
Все хорошо таки у тебя. Да. Ну что ж, поставьте лайк и подпишитесь на наш канал. И всем до новых встреч. И часть 21.